Осознайте, что другие люди только отражают ваши отношения к самому себе. Если храп отталкивает от вас окружающих, значит вы отвергаете сами себя. Дайте себе право требовать внимания к вашей личности и быть услышанными. Поймите, что если вам кажется, что другие вас не слышат, то только потому, что вы сами не считаете себя достаточно важным и значимым человеком для того, чтобы быть услышанным. Услышьте других людей, и им будет приятно слушать вас.